Рецепт пиццы, который я украла в итальянском ресторане. В ледяную воду добавляем дрожжи и сахар, всыпаем просеянную муку и начинаем замешивать в миксере или руками. На 5-й минуте замеса всыпаем соль, на 7-й растительное масло. Замешиваем еще 3 минуты и делим тесто пополам. Формуем шарики и каждый укладываем в просторную миску или на разделочную доску. Плотно укрываем пленкой и оставляем в холодильнике на сутки. Длительное брожение– это и есть фишка настоящей итальянской пиццы. На следующий день тесто прикладываем на подпыленную мукой поверхность и формируем бортики. Добавляем начинку на ваш вкус и отправляем в духовку, разогретую на максимально возможную температуру на 5-7 минут. А пока пицца выпекается, помою посуду своим любимым средством с ароматом Black Pepper от Зелински. Да-да, я нашла на ВБ средство для мытья посуды с ароматом духов, и теперь моя рутина превратилась в наслаждение. Гель отлично пенится и отмывает любые загрязнения даже в холодной воде. Артикул в описании, вам точно нужно это попробовать. Пицца готова, посмотрите на эту хрустящую корочку и тонкое тесто. Подробный рецепт в описании.